Ксю и Дэн. Путешествие в Европу. Еще одна уникальная вещь в Праге это то, что практически в любом магазине можно купить огромнейшее количество э, абсента. То есть выбор его, ну, просто огромнейший. При том внутри абсента там листья, шишки, там, семена, марихуаны. Если решить там денежку, мы вам советуем. На станции Флоренции, допустим, в центре города, в центре самого города, есть такой вот обмен, называется Инфобас. Вот. Здесь работают русские девочки, их можно спросить. Здесь нет комиссии, 100%. Мы здесь поменяли 100 долларов на 70 евро. Даже, что нибудь какие-то еще и кроны сверху дали. Вот, сюда можно приходить, здесь можно обменивать без проблем. Здесь все хорошо. Ну, вот такая вот информация для разрушения. и Д. Путешествие в Европу.